на площадях и вообще в людных местах. И, можно сказать так, общегосударственные какие-то молитвы мы знаем в истории Израиля, общенародные. Поэтому мы не делаем ничего нового. Мы знаем недавнюю нашу историю Майдан, да, который показал и доказал эффективность, нужность, необходимость вот таких вот общественных молитв, которые произносятся во всеуслышание в присутствии большого количества людей. То есть Для нас, я думаю, як для українців, це взагалі не вопрос зараз: нужно чи не нужно? Ми з вами пройшли Майдан. І це відвіда на многие вопросы. Ви сказали, що ви на цю міжконфесійну, яка відбулася вчора, 28 березня, на Софійській площі, прошу. Тобто, як все це відбувалось? Ви на меті хотіли когось там бачити? Не просто. Скажімо, в інтернеті, в соціальних мережах, а цілеспрямовано до когось йшли? По-перше, ми давали інформацію в інтернет, звичайно. Хоча акція була, знаєте, не так не так запланована, так. ми не готувалися, довго... Вирішили провести 28-го, тому що там на, на наступний тиждень вже буде католицька Пасха через тиждень. Вославна Пасха, а через там кілька тижнів вже почнуться якісь свята? Тому от з цим Олександром ми і вирішили, що от проводимо, тому що ну треба це робити. Анна, але перша подібна молитва у вас відбулася ще на початку весни, 1 березня, так, так. і так само на Софійській площі. Так. Люди прийшли, ви побачили, що це комусь потрібно, і вирішили робити це якось більш-менш регулярно. Як? Громадська ініціатива жінок е, так. Одним з співорганізаторів є жінки за мир, так, так організація. Так. Можливо, ми сьогодні про неї теж ви, може, Ганна розкажете нам, так? Е, я не називала її організацією, це здебільшого ініціатива, тому що, знаєте, часи зараз такі, можливо, так скажімо, так, воєнні, що кожен, напевно, в своїй душі десь глибоко відчуває, що треба щось зробити. Кожній людині для миру в Україні. Хтось допомагає армії, хтось е, там передає е, біженцям е, одяг, так? хтось е, чимось іншим допомагає. В нас виникло таке бажання зробити ще щось для того, щоб мир в Україні настав. Так? І перше, це жінки, тому що жінки, вони більш схильні. Вони більш маролюбиві істоти, можна так сказати. От тому виникло таке бажання. Ми звернулися до громадської організації Еліосмилість з допомогою Синодальний відділ, Синодальний відділ українського. Угу. Соціальне служіння це... і благодійності так, так, да, Української православної церкви, київського патріархату, все вірно. Ми звернулися до них з проханням про допомогу в проведенні молитви, тому що ми люди світські, ми не знаємо, як це робити. Так, і ми попросили Олександра нам допомогти в цьому. Ага, А синодальний відділ соціального служіння та благодійності Української православної церкви, Київського патріархату, саме Олександра вам делегував, так Так, так, так. так. ну от, і про це наступне про це наступне запитання оця Олександра. Який, власне, з Донецького, и зараз якось між Донбасом и Киевом, между Донецком и Киевом постійно, как последним часом складается ваше життя и деятельность как священнослужителя церкви? Ну, знаете, очень интересно. То есть такой парадокс. Вот, если бы не война, наверное, не было бы так интересно. Он такой, простите, может, черный, немного юмор. А, ну, вот эти все обстоятельства, они, с одной стороны, конечно, более чем огорчают. Это горе это трагедия. С другой стороны, то, что я вижу, вот у меня появилась такая, знаете, здоровая гордость за этот народ, за эту землю, за людей, с которыми я рядом нахожусь, которые буквально вот вижу на улице, да. Потому что мы становимся тем, чем, никогда, ну, по крайней мере, не были вот эти последние сто лет, может быть, вот этой там советской власти, еще чего-то. Мы становимся сильной нацией, мы становимся народом, мы становимся общностью. Вообще, жителю Донбасса, до да, Донецка и человеку, бывает там, у которого все корни там, друзья, знакомые, родственники, там очень много мне меня что в моей жизни очень большая. Для меня, конечно, ну просто потрясаю вижу то, что делают волонтеры. Вот они творят такие вещи, вытворяют, ну в хорошем смысле таком, знаете, так вот, они вытворяют просто удивительные, невероятные вещи, нереальные. Вот когда смотришь на это все, думаешь, Боже, я благодарю тебя за этих людей, я благодарю тебя за эту землю, я благодарю Бога за то, что я родился, вырос здесь. Я только сейчас начинаю понимать вообще, насколько это счастье, благословение. Ну, я не могу это передать. То есть не стыдно за этот народ, за эту нацию, несмотря на все горе, на переживания. Но я горжусь этой страной, и мы обязательно победим. Так, да, ми сьогодні тільки слухали пісню Олега Майоського, мені не соромно. Ну а, а чому, а за що, а що? За що може бути соромно? За безразліччя без люд, людей. Е, от, от ми жили, да. от зараз дехто каже, ну так було ну, добре. Долар був там 5 гривень, потім 8 гривень. Ну люди схильні завжди як ностальгувати, так? І в Радянському Союзі, там, от була колбаса дешева. Ну, я утрірую, звичайно, але ну є ж такі нотки, іноді вони проскальзують. Ми дивимося назад. Можливо, через те, що ми були дітьми, щасливими на забезпеченні батьків, да. потім ю ю ю юними в нас нічого не боліло, і тому ми якось схильні завжди ностальгувати. Але час назад не повертається. І ми... Ч... чому зараз ви говорите про те, що от зараз мені. Знаете, да, вы правы, мы любим не столько прошлое, сколько свою молодость. А поскольку молодость в прошлом, то... Ну, знаете, с одной стороны стыдно за то, что я вижу вообще за тех людей, которые, скажем, сейчас там на Донбассе, ну, то, что они творят в худшем смысле этого слова. С другой стороны... Вот за что не стыдно и что радует, я, честно говоря, я не думал, что внутри украинской нации кроется вот такой, знаете, такой потенциал, такое самосознание, вот я даже не могу это передать, но вот этот драйв такой, вот это мощное такое что-то, оно чувствуется, несмотря на все наши недостатки, там, нестыковки какие-то, в политической жизни еще в чем-то, я не помню, кто-то из политиков там сказал, что вот да, у нас там в парламенте вот это, вот это происходит, там дерутся иногда еще что-то, но мы живые. Вот мы живые, понимаете? Вот это радует всегда. Я как священнослужитель много общаюсь, конечно, с людьми. И я вижу, вот есть люди, они ну, не живые. Вот прихожане даже есть такие, это огорчает. Вот такие люди, знаете, потухшие. Даже не то, что потухшие, они не стремятся к жизни как бы. Хотя вроде есть возможность, они не стремятся. Так вот, если общество наше, вот оно и было каким-то потухшим, может быть, то сейчас оно очень живое, очень активное. И это радует, ну, невероятно. Я вірю в лучшее вообще, я вірю, я даже не сумніваюся. От, ми дуже сильними, дуже сильними. Це нас. Я нагадую, наші гості це представник відділу, синодального відділу соціального служіння та благодійності Української православної церкви Київського патріархату на Сході України, отець Олександр Медведєв і Анна. Арденс, один зі співорганізаторів акції під назвою Міжконфесійна молитва про мир в Україні. І ми зробимо коротку музичну паузу. Повернемося буквально за кілька хвилин. Хочу нагадати наші телефони для тих з радіослухачів, у яких будуть можливо запитання або ремарки до нашої розмови. 280 0305, 280 три нуль п'ять, двісті Якщо вам зручніше написати в скайп, будь ласка, наш нік, нейм світла радіо, і ми в. Як СМС можемо прийняти ваші запитання або ремарки на номер 093 558 4412. Представником відділу синодального відділу соціального служіння та благодійності Української православної церкви Київського патріархату на сході України і також з людиною, ініціатором і співорганізатором акції на Арденс в нашій студії, і у нас є телефонний дзвінок. Вида слухача. Доброго дня. Доброго дня. Як вас звати? Микола. Микола, вам слово, Микола. Пожалуйста, вы в эфире. Да. Дякую. Я вспоминаю, вот как у нас один человек говорил, что нужно гордиться, что мы работаем. И я сказал, гордость предшествует падению. Это хорошее свидетельство. І пусть узнають все люди в ефірі. І що ж ви понимаєте, воровали у нашій фабрики, и потом вигнали того человека, який делав это зло. Ага, а до чого ви в це приводите? Ну, чтобы люди не гордились. А, я зрозумів, дякую. Отже, це, це така ремарка була на те, що я пишаюся. Своїм народом пишаюся, Да? от як, отець Олександр, як ви до цього ставитеся взагалі? Тому що саме слово, да? Ну це ми знаємо. Тобто, але ну, типу, чи можемо бути тим, що ми там ну, чим завгодно, наприклад. Е, ну, е, І в якому смислі цього слова, да. власне. Е, ви знаєте, я такий немножко провокативний, якби как бы, товариш, чоловік, да, священник. І я буває, ну, немножко такі, як как би бы, слова, да, Я, в общем-то, делаю это намеренно, потому что, опять-таки, гордость, да, мы понимаем, что есть два вида, ну или не то, что два вида, мы понимаем, что есть та гордость, которая привела там сатану к падению, да, мы это знаем, людей, которые приводят к падению. Но я беру сейчас слово гордость в таком позитивном, нормальном смысле. Когда у человека что-то получилось, да, он, ну, мы можем заменить это слово. На слово получил удовлетворение, да? Вот он, к примеру, там табурет какой-то сделал, угу. у него что получилось, он получил удовлетворение. Ему приемно. От этого. Ему приемно, ага. да. Так вот, это можно, в общем-то, отнести к гордости, в принципе, если уже так вот глубоко копать, человек удовлетворен своей вот этой работой и деятельностью. В этом смысле, да, я горжусь, в этом смысле, а не в том в котором сатана, скажем, упал там с неба вот в таком смысле mm -hmm, тобто, да, да. Я, ну, я пишаюсь в каком смысле все слово ты запышался уже просто действительно это и приятно что-то доброе да, в людях, что наши дети наши дети чего-то достигают да нам это нравится когда наши близкие друзья э, чего-то достигают мы их любим нам это приятно как бы это ни называлось но какой-то элемент такого подъема до да, внутреннего Такої гордості, він все одно существує. Головне, щоб не була окрашена страстями гріховними. Вот вот mm -hmm. да. Отець, Олександр, ну от священник він все одно хоче він чи не хоче, він має бути трошки психологом. Йому справа з такою, ну, робота та з людьми. Да. <сум> от, і ви сказали, що бачите, що в деяких людях, людях немає ініціативи взагалі жити, що пригас якийсь вогник в душі. Чому на вашу думку так відбувається? Ну от зараз такий непростий час. Дуже важливо діяти, щось робити, якось брати участь посильну свою, можливо, маленьку участь, можливо, це ті самі дві лепті, якісь, але в суспільному житті, в долі свого народу, щоб не бути пасивним таким спостерігачем, який потім скаже: ну чому ж все так? А кому закидати, якщо ти нічого не зробив? А що може мотивувати взагалі? Що може оцей вогник роздмухати який при пригас всередині? Ну, вот знаете, самый простой пример, может, я сдалека начну. Это мама, которая в какой-то момент понимает, что детей кормить нечем, да? Вот. И она начинает что-то делать, она начинает какие-то невероятные поступки для того, чтобы прокормить своих детей. Вот вопрос, откуда у нее берется вот этот вогник, да? Вот откуда оно пришло? То есть, какой-то материнский инстинкт, как бы это ни называлось, но у нее вот это вот внутри вот это возникло почему бывает так, что вот у какого-то человека появилось, желание к чему-то, да, вот он стал огородником, к примеру, у него никогда не был, стал огородником, у него там какая-то страсть появилась вот, вот, к этому делу. из опыта. Эти вещи, они вот почему там у кого-то появляются, к чему-то у другого не появляется, это трудно объяснимо. Почему человек вдруг стал делать то, чего никогда в жизни не с нашими волонтерами происходит? Никто, ну многие есть такие, которые никогда даже подумать не могли, что они полезут куда-то под пули, там будут чем-то заниматься таким. Никто, откуда оно все взялось? Во-первых, я считаю, что Бог, я верю в Бога, Бог разными способами, <coughs> методами побуждает человека через разных людей, через обстоятельства, призывает человека выполнить его призвание. У каждого есть призвание, у каждого есть вот это вот тяга, направление какое-то в жизни. И вопрос, как человек на это призвание реагирует. То ли он идет за этим. Знаете, как история библейская про Один там зарыл да, свои таланты, а другие пустили в оброт. У каждого есть талант, у каждого есть способности. Лень, лень элементарная, не позволяет человеку, многим людям действительно большого в жизни, хотя в них заложен потенциал. Лень. Вот. Откуда берется этот вогник? Ну вот откуда опять-таки берется, снова повторюсь, у матери, которая вдруг обнаружит, что детям ничего есть. Откуда он взялся у меня в свое время, когда я вдруг обнаружил, что моя семья оказалась в таком положении, в очень строгом положении, понимаете, это, ну, это очень тяжело. Когда дочка там под обстрелами оставалась до нет, ну масса моментов таких, я начал делать, я начал какую-то инициативу проявлять. То есть грех человека, который... Или знаете, как написано в Библии, что кто разумеет делать добро и не делает, да, тому каждого человека, абсолютно каждого человека, Бог побуждает к совершению чего-то доброго, хорошего, важного. А человек реагирует. Если не реагирует, он совершает грех. Так вот. Но, возможно, у каждого сей свой порог, ну, как жертвуют в народе, пока. не а, а от обо... так к та сожалению, так. Да. А можна, я по-жіночому відповім? Ну, звичайно, навіть, навіть, навіть потрібно, мені здається. <сум> я думаю про все, що казав отець Олександр, ну, як жінка, так відповім, це любов. Тобто, любов нас спіткає, спіткаємо любов, коли в нас є любов, цей вогник, так, ми робимо якісь шалені. Кроки, якісь безглузді кроки. От, наприклад, е ця подія, яка відбулася 1 березня, ну я собі кілька разів задавала питання, навіщо це? Навіщо я роблю, навіщо я відриваю свій час від роботи, від своєї сім'ї, від друзів, від е е ну, проведення часу з е там, не знаю з лю лю близькими людьми. З звичного і зручного е способу життя свого. Так, але. Якась любов до своєї батьківщини, любов до людей, які тут проживають, любов до, до миру, в принципі, якщо глобально брати, вона просто побудила так, вона підштовхувала кожного разу до того, щоб створити дію, так, зробити що, що почули інші, щоб в кожній людині далі. Загорівся цей вогник любові. Mm -hmm. Дякую. Отець Олександр, ви скажете, можливо, які приклади все-таки між Києвом і Донецьком? І ну, що от які люди, які зустрічі, що люди роблять, таке, що вам ну, особисто якось припало до душі, на що ваша увага звернулася? А, ну, во-первых, звісно, <coughs> волонтери, мабуть. есть просто совершенно уникальные такие личности вот много об этом можно рассказывать это и программой и две и три и к нему написать можно волонтеры вот именно такой тип до всех этих событий они не знали на что они способны а вот что вот эти трудные обстоятельства мобилизуют человека и в нем пробуждается что такое подумал посмотрите что происходит сейчас то есть наверх общественной жизни поднимаются люди, которые вообще были где-то там, ну, они никем были, да? Ну, я не хочу никого обидеть, но мы понимаем. Не, ну, там, да, в ну, да. Розовеси, в социальном В то... социальном смысле, да, на них смотрели, может быть, там с высока и говорили, да ты никто, ты просто рабочий, да? Я ни в коем случае не хочу кого-то унизить, я вот стараюсь очень корректно. Смотрели и говорили, ну ты никто, ты просто рабочий, там, ты просто, там, не знаю кто. А сейчас вот Бог этих людей, Бог поднимает их. И внутреннее побуждение, и Бог, который благословляет, поднимает их. Становятся теми, кто влияет на процессы в целой стране. То есть мы знаем, опять же, тут на востоке Украины тоже есть люди, о которых <соспалит> сейчас много информации, там в Фейсбуке, на телевидении, еще где-то смотришь на них, особенно когда лично с ними общаешься. Это обычные люди, самые обычные. И вот они, они себя какими-то героями не считают. И вот эти моменты, когда человек, не гордясь собой, вот что удивительно, понимаете, делают великое дело, подвиг совершают, но не гордятся собой. И вот это смотришь, мой, вот как это здорово, и хочется быть вместе с этим всем, быть как-то вместе рядом с ними, потому что от них получаешь вот этот заряд позитивный. Кроме того, те люди, которые, скажем, не волонтеры, но патриоты, я сейчас не беру оккупированную территорию, но, скажем, вот, вот эти вот ближайшие, там, 10, 20, 30 километров от Донецка, от, от линии фронта. позже через что им приходится проходить там? Когда, скажем, городские руководители, они прекрасно понимают, что один марш бросок допустим, ну, оттуда, от линии фронта, и все, и город оккупирован, захвачен, и они будут первые, кто пострадают. В лучшем случае, там, какой-то подвал, все остальное, в худшем случае, расстрел, смерть. И вот, когда смотришь на этих людей, и они делают свою работу, они делают свое дело, они любят Украину. Они что делают для этой страны? Большое дело делают, очень много чего. Смотришь, думаешь, Боже мой, как вообще? Вот. Они же были простыми, самыми обыкновенными людьми. То есть в стране произошла реальная революция. То есть вот, знаете, новая приходит, и дай бог, чтобы это все новое двигалось. Хочется быть в этом всем. На востоке это сильно вдохновляет. Ну простите, несмотря на какие-то митинги, которые здесь проходят в Киеве, ну немножко такие болотные такие, знаете, немножко нас ну это может быть мое личное ощущение Ну мы делаем со да, своими спостережениями да. Я прошу вас. прощения, не хочу никого обидеть А там ты понимаешь, что люди реально рискуют Не просто на митинги ходят В Киеве вышел на митинге, ты понимаешь, что все безопасно Ты приехал домой, все в порядке А там люди делают, они каждый день есть такие, которые домой идут И они не знают, что будет Может из-за угла там ну, кто-то их да, выстрелит Или еще что-то такое Но эти люди делают свою работу Это вдохновляет, это герои нашего времени Реальные я благодарю Бога за знакомство с этими людьми. Да, сгадываются слова песни, но я слышал песню, в ней пелось «Делай, что должен, и будь, что будет». Мне кажется, это удачный ответ на вопрос. Я нагадаю, что в нашей студии представник Синодального отдела социального служения и благодейности Украинской Православной Церкви Киевского Патриархата священник Олександр Медведев, представник на Сходе Украины, и Також Анна Арденс, співорганізатор акції Молитва за мир в Україні. Нагадаю, телефони для наших слухачів, які побажатися до нашої розмови, можливо, у вас є якісь запитання? Виникли 280 0305 280 26 25 Наші номери. вісімдесят ще один короткий музичний світлі гості на світлому радіо. Відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. Нагадаю, нашій студії Анна Арденс, співорганізатор акції Міжконфесійна молитва за мир в Україні, священник Української православної церкви Київського патріархату Олександр Медведєв. Ще б ще розпитати ну, на... плани на майбутнє чи вже ви визначилися з наступною датою. Чи буде наступна така молитва міжконфесійна молитва про мир в Україні? Де вона буде? Кого ви в намірах запросити? Ну от, все про, про плани на майбутнє? Так ми вирішили продовжувати цю добру справу і робити це кожного місяця за можливості. Тож 26 квітня цього року, через місяць. Ми запрошуємо всіх бажаючих на Софіївську площу для спільної молитви за мир в Україні. Кожен зможе помолитися, помолити своїй мові, помолитися за своїми традиціями, помолитися так, як він вважає за потрібне за мир. Угу. Така ініціатива. З вашого боку, отець Олександр, як взагалі все це ну, відбулося цього разу, і, і що ви, я, які позитивні моменти ви в будь Во-первых, ну вот, сколько я розумію, скільки я пам'ятаю, таких от мероприятий, мені нравиться, може, парадоксально, ну, в ощущення, как бы, немножко консервативний должен бути чоловік. Мне нравятся неожиданные моменты, которые возникают во время вот таких мероприятий. Подходят какие-то люди, новые, неожиданные, какие-то вопросы, ситуации. Ну, я вам часто в таких мероприятиях участвую по разным местам. И, как бы это сказать, мне вот нравится незаорганизованность. Мне нравится, когда все он идет живо, когда оно все так, знаете, подвижно и, ну, может быть, даже неожиданно. Вообще, вот в этой молитве, ну такой момент присутствовал. Вот в этой последней, которая была, присутствовал такой элемент, такой момент. Я думаю, что вот раз в апреле, когда будем такое мероприятие планировать, проводить, мы соберем, скажем, группу, которая будет заниматься. Вот эта молитва прошедшая, она ну, такой момент был, что ли, неожиданно неприятный. Все заболели. Ну и, по крайней мере, многие заболели. И нам пришлось через это проходить, продираться как бы. И мы решили, тем не менее, вот несмотря на эти болезни, там еще были разные ну, негативные моменты, мы решили это сделать. Мы решили провести... Несмотря ни на что. Вот это мне нравится. Вот когда э, поставлена какая-то духовная... И мы думали, ожидали, а в чем-то наоборот превзошел ожидания наши. В то, что э, ваше радио этим заинтересовалось, мы так прекрасно общаемся сейчас, и там на площади, я считаю, момент, потому что сейчас мы имеем возможность пригласить э, представителей разных конфессий, направлений, гражданских, светских организаций, всех желающих пригласить на это мероприятие. Так, спасибо. Я хотів би повернутися до ну, таких речей, тобто з цим ми більш-менш все з'ясували. говорили про лінощі, так що да. в людині є оцей, ну, щось таке інертне або є таке слово косне, косне і каснє, да. таке старовинне слово. Мені здається, що ну, від середовища дуже багато залежить від виховання, і взагалі от кажуть щось в повітрі. Дуже багато років, от ви говорили, що вперше, можливо, за 100 років така ініціативність прокинулася саме в українцях. На жаль, на фоні, а можливо, тільки на фоні таких подій, все це і відбувається. Нас просто ну, не начебто, привчали, прямим текстом це ніде не звучало, що за тебе вирішать керівництво. Є мудрі люди, які там. В ЦК КПСС або в Верховній Раді, або ще десь. А ну, я людина маленька, от і, і мені має все бути добре, тобто оті великі люди мають мені забезпечити. Але, ну, на жаль, дуже багато розчарування на фоні такої yes. картини. Щось ніхто не хоче мені забезпечувати, а, а навпаки, все гірше і гірше. І, можливо, приходить оце точка Х, коли людина каже: ні, я маю вставати і щось робити, тому що здається, що, про мене. никто инший не подбает. С моей стороны, я с вами согласен, да, окружение имеет значение, но, знаете, это долго рассказывать, как у меня окружение бывал. это долго рассказывать, что такое провинциальные вот эти городки Донбасса, провинция, понимаете, это вообще-то очень интересная история, долго об этом можно, можно ну просто, знаете, как, как бы образно говоря, сойти этого всего, от какой-то безысходности, шахтерские городки там, э, в которых э, предприятия не работают, там, ну, все-все, масса-масса вещей. Вот. Я сравниваю Донбасс, допустим, там, Киевщина, упадок. Вот люди бывают, когда приезжают, по крайней мере, в 90-х годах так это особо ощущалось. Вот мне прям рассказывали, скажем, на говорят, сюда приезжаешь, как серое во что, какое-то серое облако, въезжаешь, вот какое-то, знаете, давление, прям вот это все. То есть я жил, я был, я знаю, как там. Но, тем не менее, даже там вот периодически возникают инициативные такие активные люди. И знаете, в чем парадокс? вот они инициативные, активные куда-нибудь. Потому что там вот это сообщество, окружение, оно не понимает тебя в основном. зачем тебе вот эти все вот эти жизни себе спокойно получать там свою зарплату? Зачем тебе вот эти все движения, которые ты организовывал, Зачем тебе? Почему ты такой беспокойный, да? Поэтому, с одной стороны, да, оно влияет, оно безусловно влияет. С другой стороны, ну люди добрые, мы живем сейчас в какой -то... интернета, да? Время интернета. YouTube, да, там какие-то обучающие программы, да все что угодно, ради того, чтобы, находясь даже там, тем не менее вырваться за пределы всего этого. Изучить английский, начать общаться там с англоязычными, да, там где-то на Фейсбуке или еще где-то. То есть сейчас существует. И грех на том человеке, который эти возможности не использует. Грех на том, который интернет использует не по назначению, да, для того, чтобы развиваться, двигаться, а для того, чтобы удовлетворять свои прихоти, там, ну, там, и тогда, там, умная там, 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 кровь, там, все остальное. Это грех. А если человек современные использовал для своего развития, закончил, к примеру, какой-то институт онлайн, ну, заочно, да, скажем, там, по интернету. То есть, Грех, вот сейчас грех просто. Люди, наверное, вдвойне грешат. Раньше не было таких возможностей. Сейчас, сейчас, это грех. Я особенно к молодежи обращаюсь. Тратьте время на то, что принесет вам пользу. И вам, и окружающим. Дякую. С нами были отец Александр священник Украинской Православной Церкви Киевского Патриархата, Синодального отдела та и благодейности. Он представник отдела на сходе Украины в Донецке. И с нами была Анна Арденс, співорганізатор акції Міжконфесійна молитва за мир в Україні. Наступна молитва відбудеться 26 квітня на Софійській площі у столиці для всіх, хто захоче приєднатися. Найдіть нас в Фейсбуці. <ріху> і бовіню ваших добрих починаннях. Дякую, Спасибо.